Практически сегодня 28 градусов. Не слабая температура. Жарко, другими словами. Сегодня 19 июля. Стоит жаркая, сухая погода. Скоро август. В августе морожка уже исчезает практически. Народ говорит, что ягоды у нас исключительно мало, морожки. И она наполовину красная. Осталось проверить. Так, ладно. Нам нужна палочка-выручалочка для Валерия Батьковича. Так. Пойдет? Пойдет. Легенькая, сухая. Так, ну мы немножко усовершенствуем, чтобы в руке было гладко держать. Красота. Так, еще палку ношу. Ну, как всегда у нас определить урожай на первом месте. Если урожай хороший, Ларису Батькину прилетел. А то из нас ягодники, как из марсиан. Сухо-сухо, а болото почвакивает немножко. Слушай, можно сказать, жара у нас в сапогах пошел. А у меня больше нечего обувать. Да Полботинки неохота кожаные в болоте мочить. ну да. Расползутся. Да, есть вероятность. Ну ладно, Ну тебе вот так вот идти. в принципе, я вон туда пойду. Там островок лесной и потом дальше. А потом попробую вдоль бугра пройтись по лесу. Ну, я тебя оставляю. Ага. Я здесь, вот сюда вот пойду. Ну, ты где здесь поблизости, короче. Вон какие-то две ягодки вижу, но неохота до них. Ягодки видишь? Да. Ну ты Вот зоркий сокол. не совсем спелые, может быть. Ладно, уже дойду до них. Ну, а я вдалеке пошел, скажу. Здесь вон мелкие такие. Так, это тебе, это мне. А я смотрю, он пару мелких-то спелые. Спелые, но больно мелкие. О, мелкие. Мелкие это не то слово, это супер мелкие. Так что где-то в сырых местах поискать. Ну, поэтому я в лес и иду. Ну что за жизнь? Болото достаточно сухое. Ну, тапочки выдергиваются. Ветер это хорошо. По крайней мере, комару сдувает с оводьями. Болото, ты мое болото. Ой, опять соскочил тапок. Ну что, мы дошли до маленького, но сухого островка на болоте. Сейчас мы сделаем легкий перекур. О, точно супер пожарная опасность. Ягель хрустит. Ягель не просто хрустит, а в пыль превращается. Ну, пятка падает, но ботинок зато не падает с ноги. И то хлеб. Ну, нам до того леса еще топать. Ну что, перекурчик? Валерий, ответь. Слушаю. По болоту исключительно мало ягод, и редкие, и мелкие-мелкие. Так что в сырых местах народ говорил, большая вероятность. Ну ладно, пока. Ну, первый признак, что ягода есть, это куча ягодников по лесу ходит. А мы сейчас квадрокоптером, что мы его зря таскаем, что ли? Проверим. Ну, ягоды мы не увидим, а если ягодники, увидим. Поехали. Так, выше залезем, дальше видим. Поселок далековато, но видим. В этот лес мы сейчас зайдем. Так, это что? Я даже реку увидел, что ли? Так, ладно, это наша речка. Валерий Батькович где-то там. До него 2,5 километра. Ни хрена себе, какую солнечную погоду следить. Стоять.
ягодников, а в особенности ягодниц, нету. Это говорит о чем? Что реальная напряженка у нас с морожкой. Как мне пословицы, поговорки нравятся, особенно типа такого, что война войной, а обед по расписанию. Стоя враг себе, что ли? Закусываем. Красота, скумбрия. Так, там кто-то что-то сломал. Ощущение, что кто-то меня пугает, что ли? Мишки так иногда балуются. Отпугивают, ломают. Если предположить, что там мишка, там что, ягода, что ли, есть? Проверить надо. На эту тему самая шикарная история у меня с отцом. С мамой пошли по ягоды. Вот так сначала тресь, они, да, ерунда, идем, ягода важнее. Пошли дальше, медведь прыгает вверх, вот так обеими лапами, цап, цап, об дерево. Мамка говорит, пойдем домой. Нифига, наш папа постучал, тот убежал, редиска. Отпугивал от ягоды, ягоды там навалом было. Вывод, сейчас мы в этот лесок сходим. Сейчас же лето, голодным медведь в принципе не должен быть. Затих, ломать перестал. Алло, на связь. Как ваше здоровье, Валерий Батькович? Ягод собрал штук 20. Да тебе героям можно давать, я еще не дошел, я сейчас закусываю. Валерий, прием. Слушаю. Тут такое дело, я когда закусывал, напротив меня с леса хрусь-хрусь, кто-то специально ломал деревья. Если это мишка, так предположить, на людей вроде не похоже. Как думаешь, там ягода может быть? Не знаю, где ты, но вот как по тропинке выходишь, заходишь за горелого леса и направо там по краю леса идти, я ягоды собирал, да. Лёшку когда-то медведя увидел. И несколько лет наблюдал там, что Лёшка постоянно была. Ну сейчас бегаю по-быстрому, проверю. Ну давай. Матюги услышишь, это значит, это я на него наткнулся. Вообще-то между нами где-то 3 километра, вряд ли матюги услышит. Нет, но с другой стороны, как громко кричать я буду. Если на эту мишку сильно обижусь, может и услышит. Ну, давай, подсказывай, где ягода, редиска. Нелегкая эта работа. По болоту чапать. Тут километра 3 я прошел. Перекур. 1,5 секунды. Все ближе к лесу, и тут болото уже не сплошным ковром, а кочками. То бишь прямо тут уже идти не можешь. А лавируешь между кочками. Кочки, кочки. Раз кочки. Кусты голубики пошли, но она еще практически зеленая, редкая от синяя. Фу, фу, кислятина. Дошел до кустиков морожки, но морожка-то тут, ну, чуть больше, чем на болоте. И мелкие тоже, ерунда. Ну, в принципе, погуще. Так, 4. Ну, это не очень спелая. Так, ну, а спелую первым делом в рот. Во-первых, ягода редкая, по сравнению с тем, что обычно бывает. И процентов на 70, можно сказать, спелая. Сейчас слегка пройдемся. Так, тут явно кто-то ходил. Кто? И не слабо топтался. Траву он всю положил. Если честно, херня тут, а не ягода. Кустиков навалом, а самой ягоды мало. Ну, иди сюда. Хоть пару штук. Ну, штук 10. Интересно, кисловатая. Воды не хватает. Небольшая, маленькие. Ягода редкая. И ту уже пощипали, оторвали. По крайней мере, у нас нету такого хорошего урожая морожки. Точно ведь пощипали? Мало, но было немножко. Впереди сухой бугор. И Валерий Батькович подсказывает, край этого бугра надо посмотреть. Может, там ягода есть. Там старая дорога у нас у лесовозников идет. Сейчас легкий перекур и дойду. Так, ура! До бугра дошел. Сухого. Он наглый пацан. Спрятался за дерево. Сейчас, если подойдет.
сначала ножик достал. Но в лесу неподвижную фигуру трудно различить, а когда она двигается, ножик против медведя мало поможет. Сразу различаешь. Редиска. Буду стараться бить по носу, если в упор встретимся. А чтобы мне ударом шапку скальпель не снес, прячусь за деревом. Ну давай. Не боишься, говоришь, пацан? Явно молодой медведь и человека не боится еще. А, ты уверен, что долго проживешь? Валерий, прием. Слушаю. В общем, я доходил до сухого бора. Чего? Крайне редкая ягода, сухая и даже, по-моему, кисловатая. Процентов 30 красная еще. И дофига этих самых сорванных. Редкая ягода и то сорвана. Ну что, обратно идешь? Я и хотел сказать, обратно иду. Ну давай, я на мху лежу, кайфую. Забыл сказать, тут между делом, я там на сухой бору, на Мишку все-таки видел. Молодой пацан, наглый, сволочь. Снять не удалось? Немножко. Там меня увидел, пошел ко мне. Ну, что делать? Я вспомнил Павликова. Он встал за дерево, медведь подошел и цапнул с двух сторон вокруг дерева. А он схватил за обе лапы и держал. Потом он устал, отпустил, и медведь убежал. Ну ладно, жду тебя. Да, я не матюгался. Ну вот, совсем обнаглел. Разговариваю с дядей Валерой, а он прямо в рот, гад, залетел. Нефиг тебе жить такому наглому. А наглый медведь долго не проживет. Все-таки это не человеческий след. Он мягкий, можно сказать, округлый. И как человек ягель не приминает. Мягкий след. У него подушечки на лапах. Прохожу мимо кочки, вроде кочка как кочка, ничем не примечательно. Если бы случайно не увидел, что тут клюква, она 2-3 миллиметра, а клюква-то вообще милипузерная. Пройдешь, не заметишь. Да, мелочь пузатая такая, кошмар. Неужто по болоту никакого урожая не будет, включая клюкву? Алло, Сереж, ну что там? Морозка есть у нас в этом году? На прямой вопрос не знаю, как прямо и сказать. Если морожка, в принципе, есть. Валерий Батькович, говорит, 20 штук собрал. А я ходил. 10 штук съел. Короче, медведей больше, чем морожки. Морожки крайне мало. И в лесу на открытом месте понятно, что нету. Значит, смотри, на открытом месте малюсенькие, единичные, малюсенькие, там 2-3 миллиметра это морожка, представляешь? А в лесу 5 миллиметров, ну сантиметр, ну 1,5 сантиметра. Тоже маленькие, скошенные, кислые. Воды явно не хватает в этом году. Урожая практически нету. Я поняла тебя. Так, а вот это крайне интересный след. Бежал, можно сказать, галопом. Это я проходил, таких следов не было. Для волка это крупновато. Северный олень. Интересно, от меня или от Мишки убежал? Зверя больше, чем ягод в этом году. Знакомые фигуры впереди показались. Ужас. Ну что, Валерий Батькович, хвастайся. Мой урожай за 4 часа. Нормально. 20 штук. Ты супер ягодник по сравнению со мной. А у тебя лапти для чего? Отказываешь, что ли? Перевязывался так. Чапи-то падают, эти китайские-то, чтобы замучился поправлять без передыху. Да. Я в какой-то момент позавидовал, что ты сапоги одел. Тапочки падают, выдергиваются. Конечно, по болоту в тапочках ходить. Ну что? Ну нет ягод, так и нет, что сделаешь. Едем домой? Едем домой. Покормили мышкару немножко, хватит.